Короче, смотри, я назову это видео «Храп– это болезнь, которая лечится». То есть это серьезное заболевание, я считаю, которое не является нормой. Ам, Это просто, по сути, задержка дыхания, ограничение дыхания во время сна, из-за которой мозг и организм не питается кислородом регулярно. Как это лечится, я толком не знаю, но существуют клиники даже в моем Красноярском крае. В моем Железногорске не существует, но в Красноярске существует клиника, где конкретно лечат храп. И вот если бы я узнал хоть раз в жизни, что я храплю, то я бы, как только у меня бы появились деньги, я бы обратился в клинику и пролечил бы это. Например, мой батя храпит, да, ну не сказать, что жестко, но так, нормально, ну средний так, тихонько, ну храпит. И как бы у меня вообще проблемы с тем, что у меня нос, там, вазомоторный ринит, он глубоко вот здесь вот. И он отдает в глаза, что глаза слезятся там. Похоже на аллергию, но на самом деле это не аллергия. Какая-то Катенька мне пишет странно. Но она ничего, если это какой-то фейк парень с фейка, например, мне пишет, типа, чтобы развести меня, проверить, как я там, типа, поведусь ли я как-то там, ну ничего не получится. Не выйдет никак меня развести. Я абсолютно спокойно, адекватно реагирую. Я говорю, там одна еврейка мне написала: покажешься. Я скинул ей фотки, которые мы сделали в Москве с Никитой. Хорошие фотки для... И модельное агентство заинтересовалось мною. Знаешь, что она написала? Красотка. Даже без смайлика. А я, знаешь, ей что ответил? Спасибо со смайликом, и все. На этом диалог закончен. То есть она может что-нибудь написать, но ей нечего писать, потому что она ограниченная. Я считаю, так, мое личное субъективное мнение. То есть, ну, у нее отношение к парням как к перчаткам. Да каким к перчаткам, как к носкам каким-то. И, ну, мне вообще похер просто. Даже забавно немного. Ну, короче, свое фото она, конечно, не скинет никогда. Потому что она же королева, принцесса и самая великая во всем свете. И, конечно же, она просто, наверное, в синагогу пойдет, там найдет себе мужа. Тут мне Катенька все пишет и пишет что-то. Я ей написал, что я слушаю, я как так и есть написал, слушаю музыку и рассуждаю вслух. Просто отдыхаю. Так о чем я хотел сказать? Храп, он... Короче, у меня вазомоторный ринит, и когда я смогу заработать денег, но мне придется потратить еще на съем жилья, короче, мне надо будет в клинике вылечить этот вазомоторный ринит, сдать все анализы, которые подтвердят, что это именно вазомоторный ринит, хотя у меня сомнений нет. Он мучает меня с самого детства. Ты, короче, просто не можешь дышать носом вообще, когда ты в горизонтальном положении. Ну и в вертикальном положении ты тоже хуже дышишь, чем обычный человек. Вот и все, что я хотел сказать, собственно, про храп. Храп, кстати, лечится гораздо дешевле, чем вазомоторный ринит, потому что вазомоторный ринит удаляют. Там сначала анализов дофигища сдать, очень много денег это стоит, но это не главное. Главное, что операция под наркозом стоит очень дорого. Они там чистят раковину, ну, удаляют разросшиеся сосуды. Это стоит очень дорого. Ну, 1100 там минимум. Храп лечится гораздо легче.